Всем привет, дорогие друзья, с вами LifeNews что-то там, и сегодня с вами очередная посылочка с сайта aliexpress.com. По ощущениям, это что-то маленькое, небольшое, с какими-то кнопочками. По моему мнению, это брелок, отзывающийся на свист. Если честно, я даже не догадываюсь, что там может быть, потому что, я не помню, что там. Ну, кажется, это брелок, отзывающийся на свист. Ладно, чего гадать, давайте вскроем и посмотрим, что же там. Да, это реально брелок, отзывающийся на свист. Как же этот брелок действует? Вот вы повешали ключи на него. Если вдруг вы его потеряли, точнее где-нибудь эти ключи, вы просто свистните. Вот. Пока не нажмете на кнопку, он не успокоится. Ну что ж, давайте проэкспериментируем. Я сейчас повешу на него свои ключи и заброшу куда-нибудь далеко-далеко. Вот я пришел с работы или со школы, кинул кофту на диван. И тут мне позвонили на телефон. Алло? Да? Что? Срочно на работу? Зачем? 5 миллионов потеряли! Все, еду. Так, ключи, где ключи? Куда ключи делись? Стоп! У меня же есть брелок, отзывающийся на свист. Вот и мои ключики. Все, я пошел на работу. Вот ведь ничего в бухгалтерии не могут без меня сделать. Потеряли 5 миллионов. Господи, что за люди? В общем-то, дорогие друзья, сегодня у нас была с вами вот такая вот интересная посылочка с сайта aliexpress.com. Ссылочка на эту посылочку будет в описании. А именно брелок, отзывающийся на свист. В общем-то все, дорогие друзья, с вами был я, LifeNews что-то там. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите прикольные комментарии, если вы хотите, чтобы было больше таких распаковочек. А также загляните в плейлисты и посмотрите предыдущие ролики, они были не менее интересными. Также посмотрите следующий выпуск. Он выйдет, скорее всего, завтра. Там будет тоже очень интересная посылка. С вами был я, LifeNews что-то там. Всем пока! Поспеши, вся страна ждать, некогда нам, подпишись.